Ильдар, привет. Да, вот это хозяин как раз камина, дома всего. Ильдар, можешь поздороваться с подписчиками. Добрый день. Так, Да. В общем, да, вот ожидается вот такой дизайн камина. Еще какие так, у вопросы меня там? все, в принципе, если без меня дальше. Проект камина «Роман» вы можете приобрести на моем сайте mangalyplamя.ru. Опускайтесь вниз, и здесь увидите проекты. Вот папочка с каминами. Переходите в эту папку, и здесь находите этот проект. Есть порядовка для смартфона без 3D модели и полностью вся версия с 3D моделью. Кладете его в корзину, оплачиваете и получаете его на указанную вами почту.